Вот решили сегодня почистить радиатор. И вот что выяснил. В моторе, короче, залита какая-то шняга. Она вот такая мутная. А на цвет как масло, блин. Или как грязная вода с речки. На антифриз это ну никак не похоже. Так что, короче, мы сегодня еще автоматом, я чувствую, антифриз поменяем. Сейчас сольем эту муть и будем заливать чистенький. Так, парни, решил я почистить радиаторы и забыл, как всегда, начинать снимать сначала. В общем, рассказываю словами. Вот здесь, знаете, стоит две вот таких лапы. Вот так. И с той стороны также. В общем, сперва вот тут внизу есть крантик с трубочкой. Вон. Под него подставляете какую-нибудь баночку, сливаете с радиатора воду, открываете пробочку. Пробочка тут, радиатор, водичка слита. Дальше лапы отдаем. Вот такие болтики выкидываем. Дальше вот эта защита пластиковая, которая вот здесь на вентиляторе стоит. Она снимается, вот эти вот штуки отгинаете. Одну половинку раз вытащили. Вот такая половинка должна получиться сверху и такая же снизу. Точно такие же крепления снизу есть. Дальше отдаете вот такой хомутик с помощью плоскогубцев. Просто отжали, скинули. Готово. Я снимаю с помпы. Ну, кому хочется подолбаться, может вот там внизу точно такое же соединение отдать. Дальше, после этого, для удобства, снимаем переднюю защиту. Сняли переднюю защиту. Тут два болта, ничего сложного. Два болта, две гайки. Открутили. Дальше охлаждение коробки. То же самое. Хомутики скинули. Резиночки сняли. Ну, эти шланочки. Вот. Все. Дальше вынимаем радиатор. Просто аккуратненько вверх вытаскиваете. И вот, пожалуйста, как бы вы не мыли керхером, вот такой слоеный пирог вы получите. Короче, продувается вот только вот эта часть. Все остальное забито наглухо. Вот сейчас идем под шланг мыть. Кстати, вот это вот последствия керхера. Поэтому я всем своим друзьям всегда говорю, что с керхера, ребят, лучше не мойте радиатора, потому что соты гнутся как не знаю что. Сейчас покажу, как надо мыть. Так, начинаем процесс мойки. Сейчас наладим. Ну вот. Нормально? Да, отлично. Оно как раз вот напор должен быть такой не сильный. Оно просто грязь должно вымывать. Вон там грязи капец сколько в нем. В этом бедном радиаторе. Не, народ просто думает, что можно помыть с керхера. И вон они вот эти соты бедные. Вот, вот это ж побило, погнуло. Это ж с керхером пытались смыть. А на самом деле вон сколько грязи вытекает. Там если с той стороны глянуть, там вообще, наверное, чернющее все течет. Мы соли тогда мыли. Как бы. Вот, вот такой стройкой и надо мыть, да? Угу. А вот это вот бывает, когда керхером мыть пытаются. Вот такие вот вещи. А от такого напора ничего не будет. Вот, в принципе. Вот и хорошо. Вот сейчас. Ну так, по чуть-чуть. И мы его вымоем. А потом еще пойдем тот промоем радиатор, который на кондиционере. Так, ребят, пока не забыл. Там кто-то по поджерикам писал, что начал какой-то скрежет металлический при вывороте колес появился. Значит, смотрите, у нас скрипят вот эта защита или эта защита. Потому что подрамник гуляет. Если эти болты у вас хорошо зажаты, они обычно хорошо зажаты. Только вот эти болтики, если они будут, ну вот сейчас я его послабил, да, вот он был вот в таком положении. Тобто его еще там оборотов 15 можно докрутить. Вполне возможно, что у вас просто отдались вот эти вот болтики, гаечки точнее.
Их просто надо поджать. Из-за этого скрипит защита при вывороте подрамников. Либо задние болты, но зачастую это передние болты. Так что вот их поджимайте, и не будет у вас ничего скрипеть. Наклоняйся, так чтобы видно было, что он делает. Вот. Скажи, вот это юный Папин помощник. Вот. Наклоняйся, так чтобы видно было, что он делает. Вот. Скажи, вот это юный джипер. Ой, кряхтит так же. Юный джипер. Так, радиаторы помыты, почищены. Антифриз мы обновили. Вот такой вот взяли. Какой-то свак. Чего-то там. С водичкой. Сейчас, зайка, проверю. Сейчас он, мой помощник, там защиту подкручивает. Помощник. Вот, сейчас я полезу, протяну болты. Вот, пролюбились у нас вот такие болты. Но мы, короче, все на клопики поставили. По факту это просто центрующие. Как бы ничего страшного нет. Временное решение. И потом будем все это дело заводить и выпускать воздух. Так, мы болты протянули. Вот. Мася, покрути рулем туда-сюда. Давай до упора. Есть. В другую сторону. Вот, и как видите, теперь ничего не скрипит. Вот эти болты все были ослабленные, вот эти вот. И вот там под днищем, то, что защита у нас была. Вот это вот эти болты. Потом вот там сзади еще по одному. В общем, все болты ослабились. Из-за этого у нас начала гулять защита. Она скрипела. Вот теперь не скрипит. Все хорошо. Сейчас мы прогреем машину, подождем, чтобы термостат открылся. Посмотрим, как она. Ну и шноркель просиликонили сразу.